Друзья, всем доброе утро. Ну, у нас вот такой завтрак, конечно, нужно по-быстрому, потому что мух очень много. Уже отгоняем их, тут уже мазала и уксусом, и всем, но все равно они летают. Вот такой скромный у нас завтрак. Всем приятного аппетита, друзья. Что будем делать, еще будем показывать в течение дня. Ну, мух гоняйте, девочки, гоняйте мух. Все. Всем приятного аппетита. Вот такой урожай у нас уже выбирают поля. Смотрите, какие красивые. Балки сворачивают. Вот они. Закрою, а то сильно шумно. Смотрите, какое красивое поле. Дорогие вот такие волки, если покупать вот для коров, люди покупают, и покупают же не один. Я не знаю, сколько он стоит. 3000, по-моему, в прошлом году стоил вот такой. Сколько он в этом году будет стоить? Ну, мы козам не покупали, конечно, такое. Не, ну это же салон. Да, ну это коровы едят там для подстилок кому-то там. Смотрите, поля убранные уже, видите? Поля поубирали. Мне кажется, рано в этом году уборка, конечно, очень рано. Но жара неимоверная. Все посохло, а Все посохло, все. Нормально. Мы гостей своих проводили, съездили вот в район, еще купили там моющего, чистящего, стирального порошка взяли. Стиральный порошок тоже очень сильно подорожал. Да, ну все подорожало, за что не возьмись. Взяли немножко порошка. Что мы еще взяли там? Да ничего, практически ничего не взяли. Такого, только я же говорю, порошок для посуды взяла и все. Так вот тюки такие вот прямоугольные. Да, техника сейчас у нас не то, что раньше было, да? Сейчас сразу на поле раз вот сделали эти, чтобы было и брать аккуратно, и продавать аккуратно, и кормить животных аккуратненько все. Взял сразу оно все упакованное. И комбайны сейчас такие оборудованные, кондиционеры там есть, и все. Не то, что раньше в старину было. Тоже в уборку эти бедные комбайнеры, как они там задыхались в этих кабинах. Так жара как. Да, жара, и это и вся пыль это. Ой, а сено летит, как кошмар. А сейчас, конечно, уже не то время. Ну, есть вон старая техника, вон и трактора, которые пооставались так же. Смотрите, сколько там, какие уже послаживали тюки эти, целые скирды, стопки, как они там, скирда, это по-украински, а на русском как они, ну, послаживали, чтобы оно лежало не под дождем. Здесь, смотрите, поля пустые, вот пустые, уже до станицы едем, все поля пустые, и с той стороны, и с этой. В этом году все рано поспело, все посохло. Ранние урожаи в этом году у нас везде, и дома, и на полях. Вчера как-то у нас так ролик прервался у меня. У нас как-то так получилось, что нас отвлекли, и нам пришлось там бежать. И мы еле-еле успели с Леной на стрим, поэтому и ничего не сняли, дети покушали. И мы как-то так... Но не получилось у нас, чтобы сесть и спокойно покушать, все вам показать. Все это, да, у нас очень получилось быстро-быстро, и поэтому так вот оборванное такое видео. Ну, я думаю, вы не обидитесь, что мы там уж ничего не показали такого. Ну, а теперь гости уехали, мы теперь... Сейчас вот отдохнем, и начнется у нас наша повседневная жизнь снова.
поехать надо узнать, там же анализы сдавать мне уже нужно. Поеду, узнаю, когда там, как можно сдать. И начнем снова лечиться. И что-то дома делать. Буду показывать вам. Друзья, снова вечер. Ой, прохладненько стало. Ну, не так уж и сильно. Как-то все равно душновато. Видите, небо как бы затянулось. Дождя так и не было. Только капнул с утра немножечко, и все. Смотрите, здесь мух повесили, липучки. Ну, а что это для улицы, конечно. Видите, ну, понацеплялись. Я говорю, ну, толку. Понацеплялись там липучки тоже. Ну, все равно их полно. Ну, так вчера не давали нам даже покушать здесь. Пойдемте покажу вам малышей. Они вот уже, я же говорю, на общем дворе у нас. Видите? Вон они. Не боятся никого и ничего. Усики то боятся. А малышики, вон, видите. Вон они с мамой. Все, детский садик наш пустует теперь. Ждет очередной партии деток. Все, видите, открыто здесь. Заборчик убрали. Все здесь. Можно эту поилочку будут убрать. Кормушку как-то поубирать в сторонку. Сидит та еще уточка наша. Как только выведет. Она сегодня, ну, туда-сюда их пустим. Это сегодня здесь ночевала. Не пошла в общий сарай спать. Да, уточка, не надо сюда, надо в общий идти, деток загонять. Все, здесь уже освобождаем место для новой партии малышиков. Эти уже, видите, первые как выросли. Но все равно вот разные, смотрите, двое стоят одинаково с одного выводка. Один маленький, один побольше. Есть прямо вообще вот даже хорошие. Вон стоит. Смотрите, какой вот большой даже. Видите? Большие, те поменьше. Ну, где, конечно, селезень будет, где уточка, конечно, они уже отличаются. Да, все равно как-то вот прямо душно. Мне кажется, вчера было даже попрохладнее вечером. А сейчас духота. Где-то, наверное, дожди идут. А у нас нет, чтобы прохлада была. А душно. Загнала малышей туда вот я в дырку. На постоянное место их жительства. Зашла уточка, завела их. Не знаю. Если не выведет назад их, значит, они будут. Пусть привыкают там сразу. Это их место, там сарай. Нечего уже на улице. Они уже большие в той маленькой этой будочке. Им там уже мало места. А эти еще не заходят. Гусей тоже загнала. Загнала. А то они вот тут тоже заходят в эту дырочку и здесь ночуют. Умные какие. Что, Платошка? Жарко тебе? Козы что-то тут мэкают мои. Ну, как всегда, господи, это что удивляться, это моя белка. Это моя белка. Она постоянно чем-то недовольная, да, Белочка? Чем-то недовольна, скажи я. Что моя звезда? Что моя звезда? Это моя Марточка, моя умничка. Да? Я ее там подстригла, сделала ей стрижечку красивую с одного бока. Со второго она не далась мне пока еще. Вот видите, этот бок еще заросший. А с той стороны, где я даю, там я хорошо ее подстригла. Там уже и хорошо. Белочка, ну что за... Милочка, ты моя красавица. Так стоит, смотрит, слушает меня внимательно. Все, дорогие мои. День прошел, вечер наступил. Ну что такое? Ты чего-то? Чего ты? Мя. Ой, Мартын там. Пойдемте к Мартыну сейчас. Ой, Платоша, под ноги не беги. Мартышечка там наш.
Мартышечка наш. Привет, мартышечка. У него один рог маленький, видите, рожки. Один отпал, и второй тоже шатается. Шатается. Ну, еще пока держится. Давай я у тебя эту заберу. Стой, ты мне только не это. Тля не дает мне. Заберу его, эту сковородочку. Ну что, мой хороший, все. Платоша бегает тоже. Не знает, куда себя приткнуть. Места не найдет себе. Ой, душно. Ну, это просто жесть. Жесть какая-то. Ни ветра нету. Деревянную. Еле-еле самые верхушечки колышутся. И все. А так тихо, спокойно. Отрастает яблонька. Видите, листики молоденькие уже пускает. Который раз уже. В который раз она бедненькая отрастает. Такое небо затянуло. Я сейчас посмотрела по прогнозу. В 9 часов вечера у нас как бы дождик должен пойти. Ну, а сейчас еще нет 8. Мы, наверное, кучу подпалим. Вон эти жердела уже, видите, тоже поспела. Даже жердела в этом году крупная, потому что ее тоже мало. Сейчас пожгем эту кучу, пока тихо, ветра нету, чтобы этот дым пусть вверх идет, чтобы станицу сильно не задымить. А в 9 часов дождик как раз пойдет и затушит. Нормально, давай. Поджигай, Абдулла. А если ветер поднимется? Затушим. Чем? Воды наберем и затушим. Да, душно, конечно, но все равно костер надо палить, потому что уже, ну, собралась вот большая куча здесь. Надо ее убирать. Да новую сюда слаживать будем. Надо присесть на что-то. Ну, сухая трава. Загорится, не загорится. Я, видите, выше этой печки наложила уже. Там и печка немножко наша разрушилась, а Игорь не поправил. Это, скорее всего, козы нам тогда ее под это поломали. Ну, вот сухое сразу огонек загорелся. Как смотреть на огонь. Классно. Сейчас будет Мартын смотреть. Мартыша, сейчас тебе будет жарко. Я вот стою на расстоянии, уже я слышу. Уже слышу огонь, надо отходить дальше. Да, ну сухое там все. Оно как, как порох сейчас все. Вспыхнет и сгорит моментально. Потому чтобы горох наш не загорелся с той стороны, конечно. Уже нужно горох убрать. Что ты дышишь на меня, мальчик мой? Что ты дышишь? Ай, не кусаться. Не надо кусаться. Ты на меня дуешь, да, чтобы мне не было так жарко, да? Ты мой хороший. Сейчас нельзя, конечно, жечь. Сейчас пожары кругом. Огни опасные такие эти. Что ты меня лижешь, господи? Ну что ты меня облизываешь? Все подальше отошла, потому что прямо жар, конечно, бьет на такое расстояние. Ну что, мы здесь. Мы же никуда не уходим. Пойду сразу принесу лейку с водой. Передумали лейку. Игорь говорит, притащи шланг. Вот я притащила шланг. Так что на всякий пожарный случай. Будем тушить, если что. Ну, будем надеяться, что ничего не будет. А потом края здесь зальем.
если что, где вот это вот, где сухое. И будет хорошо. Зато здесь будет чисто, и можно будет эту печку поправить. Кирпичи на место поставить. Да, вон, видишь, это поднялась, а оп, и упала на клубнику. Поднимаются эти, как их там, вон, полетели. Сажа. Горячая, конечно. У нас там такого, в принципе, крупного ничего нет. Там только вот трава. Там таких, ну, хотя там есть немножко, может, несколько стволов. А, да, от абрикосы мы когда вот это вот спиливали, там от абрикосы немножко. А так в основном мелкое, оно быстро сгорит. Что, ты их убрать хочешь? Невозможно близко подойти. У нас здесь был пожар. На этой неделе или на прошлой. Даже на нашей улице туда дальше. У кого-то, ну там, по-моему, машина или что-то у них загорелась. И говорят, даже и немножко на дом перекинулась. Ну, пожарные здесь у нас есть. Вызвали быстренько. Местные пожарные. Все нормально. Гори, гори, ясно, чтобы не погасло. Да, опасно, конечно, сейчас жечь. Ну надо. Уже просто она мне, я хожу здесь, она меня в глаза бросается, эта куча, и мешает мне. И ветер сегодня только хоть можно. Ну да, как раз ветра такого нету. И он, если даже есть, немножко ведет туда, в ту сторону, не сюда, не на станицу, а как бы туда дальше те дома. Здесь дома-то рядом, а там подальше немного. Поэтому... Пока туда дойдет, Ну да. А рог почеши ему. У него там чешется, наверное, рожек. Он хочет отпасть. Да, он чешет. Он его зацепит где-нибудь и оторвет. Он же чувствует. Ну да, он же чувствует, когда ему там, чтобы не было ж больно. Он его постепенно уберет. Ну вот, уже и догорает почти. Убегай. Жар сильный. Надо будет, сейчас картошку вот же копаем уже. Мне нужно будет вот это все сюда стаскивать тоже на эту кучу. Потому что мы с картошки как бы на огороде не оставляем. Мы сжигаем это все. Там с кабачков, да, со всех с помидор. Именно мы прямо жгем на огороде. Ну, с картошки стараемся сюда вынести. Да и из помидоров бы, конечно, желательно выносить. На огороде не жечь. Ну, до помидор еще далеко. Помидоры будем еще осенью убирать. Ну, а картошку уже будем. Постепенно. Я жрю одну полянку. У нас там их 4 полянки. Одну мы уже выкопали маленькую. Теперь еще там 2 маленьких и 1 чуть побольше. Мы не будем торопиться, я жарю. Выкопаем постепенно. Переберем, да, и будем смотреть, сколько на посадку что-то оставим на развод. Вот это у нас же новая картошка, которую мы покупали в прошлом году. В Глафировке. Мы ее хотим на развод оставить, чтобы на посадку на следующий год. Ну и своей там что-то. Да-да, я же говорю, и своей что-то оставим, конечно, которая у нас
Тоже на посадку будем оставлять. Ну, остальное будем кушать. Насколько хватит нам, столько будем. Потом, если надо, будем подкупать себе немножко. Ну, в прошлом году мы мало докупали, совсем мало. Хотя и у нас и эти, кто там потягал, крысы или мыши, или кто-то, или крот залез, не знаю. Одну сетку, не, пару раз брали, да? Ну да, пару раз, может, мы купили там понемножку и все. По 5, по Да, да. Может, килограмм 10 купили за всю зиму и весну. Так что... А так в основном обошлись своей картошкой. Взвейтесь кострами синие ночи, мы пионеры, дети рабочих. Детство вспоминается сразу. Сразу детство. Пионерские отряды. Я, правда, за свое детство единственный раз была в пионерском лагере в Туапсе. В Черном море отдыхала. Ну, мы же здесь жили, я в Краснодарском крае. И вот ездила. Это было, наверное, в 8 классе. Да, костры там были у нас какие-то, когда прощание уже, когда домой уезжаешь. Обычно пионерский костер. Огромный такой, огромный. Вот и у нас такой же почти. Игорь большие веточки откинул, а мы их потом измельчим, порубим. И сожжем уже потом. Сейчас не будем. Ну, там уже почти все, уже и догорает. И видите, как темнеет. И темнеет, темнеет. Сейчас уже и темно будет. Козы нам песни тут поют. Платоша пришел, вот улегся у меня под ногами. Да, Платошка? Лежит красавчик наш. Что ты, моя звезда? Песни поешь мне. Хорошо, прямо отличный такой вот вечер именно для того, чтобы жечь. Видите, как-то прям дым идет вверх. Он не стелется по земле и не идет на дома людям, а он вверх поднимается и там уже растворяется. Хорошо. Уже почти осталось, а немножко. А Платошка только позы меняет. Лежит возле меня, уже по-другому лег. Уже, друзья, темно. Вот так уже догорает у нас. Вот так и день догорает. И ветер как раз дома. Ветер начал немножко сюда повернулся. Ну, немножко там осталось, ничего страшного. Ну, а на этом, друзья, все. Всем здоровья, добра, мира, удачи. Всем спокойной ночи. До новых встреч. Не забывайте подписываться, писать комментарии, ставить лайки. Пока-пока, друзья. Спасибо, что были с нами. На всякий случай заливаем, чтобы не было пожара. Игорь решил еще и деревья полить заодно, раз уже здесь шланг. Здесь вот груша у нас молоденькая. Вот, ничего на ней, конечно, нету в этом году, но ничего, вот ее поливает. И полил вот эти яблоньки, которые козы нам подгрызли. Сейчас перчик еще хочет полить. Стой, я сейчас беру ведро. Тяни, тяни. Раз уже здесь шланг сейчас у нас. Он пойдет еще перец польет. Потому что обещанного дождя, не знаю, сколько нам ждать.
Обещали дождь, но что-то дождь стороной проходит. 3 капли капнуло. И все пока. Но ветерок поднимается. Может, еще все-таки пойдет дождик ночью. Ну, ничего, лишней не будет. Польем перец, потому что он начал уже сохнуть. И надо бы и огурчики было бы полить. Но это тебе надо, если ночью не будет дождя. Я говорю, утром, может быть, эту поставишь. Куда? Лейку. А вот огурцы надо полить. Их надо выбрать. Ну да, утром надо их выбрать и полить. Так вот. Льется водичка. Ой, жуки летают. Все уже страшно. Все, друзья, еще раз спокойной ночи. Пока-пока.